местного населения. Попробую вас, да. Я подошел, попросил командира. Он мне сказал, сейчас разрубься, через пять минут все в сборе в, в машину и вперед. Мы вас отвезем в, в аэропорт. Так и получилось. Мы быстренько собрались, кто как. вскочили у машину и нас повезли. Нас повезли на повороте. Еще Мы... организации. Че один да. ждал нас. Мы, остались. в общем, повернули, и, он, и двинулись. А он хотел е за нами ехать. Удар миномета попадает и в машину, и все беженцы да. накрыли. И машину разорвала на кросс. Но они же видели прекрасно, что едут беженцы. Видели, Белый флаг выбрал. Белый, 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 белый флаг. Белый флаг. Мы с белым флагом ехали. И потом мы поехали в аэропорт. Нет, тещу наповал сразу. На пол, да. да. у ногу тоже, дочке машины. тоже кровью есть В общем, два раненых. трупа. И четыре раненых. Это осколки от той мины прилетели в нашу машину. Вы знаете, что наши солдаты сделали все для того, чтобы вас вывезти. Да. И только все сделали, и не просто с полным высшим классом. Дома все разрушены, жить нам негде было. Там уже жить негде, там все разбито, ребята. Там, понимаете, что все гудить, день и ночь гудить, невозможно, мы бросили все. Мы сейчас, вот, все. Мы сейчас вот. Раненый, раненый, ну, вот, да. раненый уже, в больнице. Вот в все. Ну, раненый раненые в больнице. Мы и постараемся все, сейчас все, через все, коменданта вырешить. Решить вопрос, чтобы вас разместить, потому что родственники, я так понял, у вас далеко, да? Да. Не не знаю, знаю, да. в районе. Есть у вас что-то еще сказать нашим солдатам? Есть. Спасибо. Да, да. Спасибо большое. Храни Господи, и и храни. И храни, Господи, солдаты. Храни, Господи. Матерь я защитил кровь и подниму. В огородах хоронят людей. Убила, некуда хоронить на плаве. На, в огороде выкопали и, и закопали. И, и мир Хорошо, я сейчас... Мы сейчас решим вопрос, чтобы вы будете здесь, сейчас мы больницы посмотрим, раненых, и потом решим вопросы о вашем размещении. Хорошо. Спасибо большое. А Спасибо. как вы Май... ехать отсюда можно будет? Сейчас мы решим через коменданта весь ну, ну, куда туда ехать? Не. Я, уже куда туда... Я, я, уже туда, я уже туда не вернусь. Я ехать туда не вернусь. Проезд без... Чтобы не стрелять. Можно сестра побачить. Хорошо. Запорву, сейчас я в больницу спор... и выйду сейчас спор... вам. Хорошо. Как вас зовут? Юрий. А по отчеству? Нам в больницу доставлены из поселка Хрящеватая шесть пострадавших местных жителей. Трое госпитализированы в хирургию, с ранениями трое проходит оказана помощь. оказана помощь, находятся на территории больницы. Все. Помощь уже оказали, все сделали, да? Если можно, можешь на камеру сказать два слова? Или благодарность, или просто. Если нет, то хотя бы. Если не хочешь говорить, не нам мне говорить. <риклад> а? не знаю, что сколько у него мама В этой машине. А в этой второй машине много было людей? Вот это было. Около 20 <говор> человек было второй в той, в той, в той машине. Во второй машине. Та человек 15 точных было. Только мы помахали бы, огонь. И на нас осколки. Ну вы же ехали <послужити> с белым флагом ехали. Одна машина вторая с белым флагом ехал. Та я не видела, через белой стояла. А що, значить наш далі, я не знаю, перший урал. А ми з білим, так? Білий, бо з кабільний люди. Хорошо. Заздравлю. Держись. Держись, мені держись, волочкова. Сьогодні, 17 серпня 2014 року, капітан Ковальський Роман Володимирович отримавши бойове розпорядження по виводу мирного населення. При пересуванні двома автомобілями зіл-131, при прямому попаданні двох мінометних мін був ушкоджений один і е, знищений один, е, один автомобіль ЗІЛ-131 з евакуйованого населення, а також було доставлено і спеціалізовано місцеве населення на другому автомі. Кожен не зазнали. Під час виконання завдання в районі Хрещуватель Луганської області була, еваку... була евакуація мирного населення під білим прапором. А... Наш противник застосував зброю, мінометний обстріл. Було, загинен... було загинене мирне населення. Я, старший машинний, це вже масштаб, що хто був живий, встигли вайкувати і вивезти, вивезли цей трошки і звернулися, звернулися на базу. Яке особливо було поранений, писав на.